Всем здравствуйте, дорогие мои друзья! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня предлагаю вам посмотреть кофейную чашечку на такой вопрос. Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что вот-вот произойдет в вашей жизни, что постучится в вашу дверь, какие ситуации, события. Итак, давайте вот обратим с вами внимание на вот эту прекрасную единицу. О чем эта единица говорит? Что стучит, гремит, на пороге стоит? Новые знания, новые какие-то изменения в вашей жизни. В вашу жизнь придет то, чего еще не было, да, например, до сегодняшнего дня. Также эта единица говорит о какой-то новой информации, которую вы можете выжидать, может быть, с какой-то дороги, да. Также перед вами открывается новый светлый путь. Сказать, что он для вас будет прям каким-то гладким, я не могу сказать, но намного лучше, чем был по прошлому. То есть, если у вас сейчас есть какие-то планы относительно какой-то поездки, дороги, может быть, вы хотите рискнуть, да, вступить на какую-то, не знаю, там новую дорогу и отправиться куда-то. Может быть, это переезд какой-то, вы не знаете, что вас там ожидает. Все у вас будет хорошо, но также это просто будут, как знаете, какие-то моменты, нервы, либо какая-то неуверенность, страхи какие-то. А так у вас все будет хорошо. Если вы от этого избавитесь, да, хотя у кого не бывает этих страхов перед началом какой-то новой жизни, да, то есть здесь какие-то новые перемены у вас. Конечно же, эти перемены будут у каждого свои, но в любом случае единица нам говорит о том, что ты сейчас человек, который может в свою жизнь притянуть что-то новое, что-то полезное, что-то светлое. И вот на вопрос, что стучит, гремит и на пороге стоит, новая жизнь, новые люди, окружение новое, возможно, даже новый город, новая страна, новые какие-то законы. И также, может быть, кстати, у кого-то новая работа, тоже об этом мы не забываем. Также, смотрите, здесь я вижу, что вы человек, который будет с радостью погружаться в себя. Смотрите, здесь такой момент, то, что вы, может быть, займетесь эзотерикой, потому что здесь у нас глаз такой, да. Может быть, кстати, у вас будет ощущение, то, что вы либо занимаетесь не тем, чем нужно, да, и будете искать себя в новых сферах. Может быть, будете себя искать на новой работе. Будете для себя пробовать что-то новое, в общем-то, да. Если вы не рассматриваете такого момента, значит, здесь необходимо присмотреться, потому что что-то вас все время будет тянуть назад, и что-то вас будет не устраивать. До тех пор, пока вы не найдете свое предназначение, до тех пор, пока вы не ступите на какую-то новую дорогу. Вот здесь вот такой очень важный момент. Также, дорогие друзья, здесь я увидела, что человек, это, конечно, не у всех, но есть такой мужчина, который в вас влюблен. Ну, по крайней мере, здесь есть очень сильная симпатия, который вас знает, что с вами хоть как-то общался. Здесь есть со стороны какого-то мужчины к вам влюбленность. И этот человек, он вам идет как либо тайный какой-то воздыхатель, может быть, тайный поклонник, о ком вы даже и не подозреваете. Поэтому здесь я вижу, что на порог вступит именно тот человек, который вам будет что-то предлагать, может быть, отношения, либо признается в своей симпатии, в своих чувствах. В общем, здесь для вас будет, опять же, какая-то приятность, неожиданная, в плане в признании, в чувствах, в симпатии. Здесь вообще взяла женщина, которая стоит как на каком-то камне, и, знаете, она просто пытается насладиться и отдохнуть, как будто бы отойти от всех прошлых событий, да, и хочет посмотреть, что будет дальше. Не знаю, может быть, мне открыл человек, который один, без отношений, к примеру, да. Так вот здесь я вижу, что здесь будет, знаете, как отказ от многого, чтобы найти себя, чтобы погрузиться именно в себя. Если вы в отношениях, то здесь у вас будет как какой-то новый переход в отношениях, что-то у вас будет новое, изменятся ваши отношения. Прежними они точно не будут. Здесь будет меняться у вас что-то. И эти изменения, ну, конечно же, здесь кофейная чашечка показывает, присмотритесь. Прежде чем принимать какие-то решения, да, делать какой-то выбор относительно вашего партнера, присмотритесь. Может быть, человек немножко не такой, как вы, может быть, хотели бы его видеть, да. Если вы уже долго вместе, здесь, опять же, все равно идет какой-то момент, что нужно присмотреться к поступкам. Присмотритесь, не торопитесь.
Не знаю, у меня такое впечатление, что здесь у кого-то даже может быть момент, например, кто-то будет кому-то встречаться предлагать, да. Но здесь почему-то идет слово «присмотритесь». Широко смотрите, широко открытыми глазами на партнера. Не торопитесь. Почему-то такой момент. Тем более, да, тем более, если это какой-то новый человек в вашей жизни, с кем вы только узнаете друг друга. Так вот, значит, здесь, да, не торопитесь там уже съезжаться, да, а присмотритесь. Потому что человек может оказаться немножко другим. Так, смотрите, на пороге. Что у вас на пороге? Денежка. Какие-то разговоры о деньгах. Вам как будто бы кто-то что-то высылает, либо вам кто-то что-то недоплатил. И вот на пороге у вас именно монетка. Разговоры о деньгах. Так, также у кого-то здесь идет дорога. Как будто бы, знаете, ну все, я уже нахожусь в какой-то дороге, мне необходимо набраться силами, с терпением и преодолеть вот какую-то дорогу непростую. Вот почему-то у кого-то из вас идет именно такое состояние, когда я, может быть, не очень люблю путешествовать, либо очень сложная дорога для вас, поездка, и вам необходимо собраться с силами, мыслями и ее преодолеть. Так, смотрим дальше. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Вот опять же, смотрите, что-то вы могли по прошлому завершить, от чего-то отказаться, от чего-то уйти. Либо мысли такие были, то что пора мне уже закругляться с этим. Я больше так не могу, я больше не выдержу в каком-то вопросе. Также здесь идет как пополнение вашей энергии по прошлому. Может быть, вы занимались медитациями, может быть, погружались опять же в себя, делали какие-то хорошие вещи, да, для пополнения вашей энергии. Может быть, прогуливались, гуляли, занимались чем-то хорошим. Также здесь идет как завершение каких-то дел. Может быть, у вас был, например, список конкретных вопросов дел, с которыми необходимо решить. А иначе, если вы их не сделаете, то будете как с камнем ходить в груди. Поэтому здесь кто-то из вас уже мог завершить весь список каких-то важных вопросов и дел. Вот такая у нас чашечка получилась, хорошая, светлая. Что на пороге, что на дороге. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Ну, какие-то денежки, смотрите, к вам. Это буквально какие-то легкие, небольшие, но идут вот ближайшие часы у кого-то даже ближайший день. Какие-то деньги. Вот именно не траты, да, а именно получение каких-то денег. Вы об этом можете узнать в какой-то дороге, например. Получите что-то. Смотрите, на дне у нас такая, как ворона обрисовалась. Ладно, мы еще до этого дойдем. Так, что у нас еще? Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Очень много у вас будет разговоров именно по работе, либо с людьми, с кем вы вместе работаете. Идут какие-то планы на ближайшее время. Может быть, например, если вы работаете на кого-то и в коллективе, здесь вы будете договариваться, что дальше будете делать, какую выполнять работу, либо этой работы будет намного больше, чем обычно. Потому что здесь необходимо разделить работу каждому. Но почему-то глаза именно на вас. Либо вы очень хороший работник, да, и хотят на вас все взвалить. Так вот здесь смотрите, что по вашим силам, да, уже там. Но здесь я вижу, что на пороге у вас очень много разговоров именно на работе. Также, смотрите, будете очень много на телефоне сидеть в прямом смысле. Очень много будете отвечать кому-то, договариваться о чем-то. Так, хорошо. Смотрите, у вас на пороге стоит какой-то человек, очень похож образ на мужчины. У вас, как в прошлых событиях, мне показано, что молния. Либо у вас разрушено с кем-то общение, отношения, либо очень сильно испортилось ваше общение в последний раз. Поэтому здесь какой-то мужчина стоит, но он как за какой-то такой, знаете, как тонкой стеной. У меня такое впечатление, что это какой-то кармический партнер, либо человек, с кем очень-очень тяжело было. Вот почему-то, как интересно, на пороге стоит у вас этот человек. Либо вы с ним что-то еще не прошли, он объявится в вашу жизнь. Либо же здесь вы что-то для себя не подчеркнули из каких-то болезненных отношений. Поэтому этот человек даст о себе знать.
Вот такой момент идет. Если, например, вы мужчина, то здесь я вижу, что у мужчины кардинальные перемены. Кардинальные будут перемены. Идет как разрушение старой работы, разрушение отношений, и идет мужчина в новое. Так. Почему-то 2 буквы Анна. Либо же здесь у вас на пороге именно этот человек с такими инициалами, да? Так, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Какая-то приятная весточка для вас летит. Что-то такое радостное, легкое, интересное со стороны девушки, женщины. Очень много будете вокруг себя почему-то разрушать. Либо это могут быть какие-то иллюзии, какие-то надежды, которым не суждено осуществиться, да. Прям идет какое-то разрушение, и будете пересматривать что-то сначала. Может быть, вы что-то не так делаете, да, потому что идет, смотрите, разрушение и опять планирование, все по-новому. Такое чувство, что иллюзия исчезнет, розовые очки спадут. Все, что тянулось, все, чего вы выжидали, возможно, будете заново пересматривать. И будете уже подбирать другую тактику, чтобы что-то заполучить. Так. Вот это вот ворона, смотрите, но это какая-то сплетня. Это человек черненький, это может быть как мужчина, так и женщина. Вот черные волосы, темные глаза могут быть. Человек склонен изучать магию, как черную, так и белую, либо интересоваться просто этим. Это человек почему-то как в конце месяца, либо до конца мая вот даст о себе знать этот человек. Сплетник, любитель человек прислушиваться к каким-то сплетням, разговорам, не зная истины, не зная правды, да, вот слушает, а потом другим все говорит. Также здесь вы можете узнать, что какой-то ваш враг и недоброжелатель мог очень сильно заболеть. Вот действительно есть у какой-то вороны, да, как некая болезнь. То есть это у человека, который в вашу сторону наговаривал, желал вам что-то плохое, что-то, возможно, делал плохое, вы можете узнать, что этот человек заболел очень серьезно. Для вас это будет каким-то моментом, ну, скажем так, интересным, потому что как это так? Вроде бы только, да, все было хорошо, а тут вот оп, да, и как некий бумеранг пролетел какому-то человеку, недоброжелателю. Вот такая чашечка у нас получилась. Всем вам большое спасибо за ваше внимание, всех вам благ, хорошего вам настроения. Пока-пока.